Мертвые не знают усталости. От них не убежать. Как видишь, владыка Архимонд, ночные эльфы нам не страшны. Плеть может. Архимонд, 10 000 лет прошло. Как такое возможно? Да, эльфийка. Легион вернулся, чтобы поглотить этот мир. И на сей раз ваш назойливый народ не сможет нам помешать. Глупцы! Вы позволили ей уйти! Найдите ее, тупицы! Найдите и убейте! День, которого мы так долго боялись, настал. Пылающий легион вернулся. Я должна перебраться через реку и предупредить сестер, пока еще не поздно. Во имя Элун. Немедленно. Да будет так. Проклятые ночные эльфы не должны от нас уйти. Владыка Архимонд требует найти их. Во имя Элуны. Такова воля. Мне нельзя попадаться им на глаза. Владыка Архимонд требует, чтобы мы осквернили этот лес. Да будет так! Немедленно. Да будет так. Во имя Элуны. Немедленно. Такова воля богини. Немедленно. Такова воля богини. Да будет так. Во имя Элуны. Немедленно. Да будет так. Во имя Элуны. Такова воля богини. Такова воля богини. Во имя Элуны. Немедленно. Да будет так. Да будет так. Немедленно. Такова воля богини. Во имя Элуны. Такова воля богини. Немедленно. Да будет так. Во имя Элуны. Да будет так. Такова воля богини. Немедленно. Во имя Элуны. Во имя Элуны. Элунадоры, жрица. Мы в твоем распоряжении. Место. Да будет так. Во имя Элуны. За Калимдор! Очевидно, люди тоже враги нежити. Но доверять им я не могу. Анудора! Энурифа! Анудора! Во имя Кинария!
За Калимдор! Энурифа! Анудора! Во имя Кинария! Немедленно. Во имя Элуны. Похоже, эти орки охраняют что-то ценное. Это может мне пригодиться. Союзнику нужна помощь. Немедленно. Да будет так. Такова воля богини. За Калимдор! Да будет так. Кто смеет угрожать нашим лесам? Во имя Луны. Такова воля богини. Энурифа! За Калимдор! Немедленно. Во имя Луны. Немедленно. Анудора! Во имя Кинария! Во имя Кинария! За Калимдор! Богиня зовет. Ашето Роман. Такова воля богини. Да будет так. Кто смеет угрожать нашим лесам? Элуна Дора, жрица. Будь осторожна. У Стражи Ужаса есть тени. Магические создания, которые видят нас, даже когда мы растворяемся в сумраке лесов. Держись от них подальше. Во имя Элуны. Да будет так. Такова воля богини. Анудора! Немедленно. Да будет так. Во имя Элуны. За Калимдор! Глупая, глупая эльфийка! От нас не скрыться! Такова воля богини. Немедленно. Во имя Элуны. Во имя Кинария! Немедленно. Засада! Бежим отсюда! Собираемся на поляне! Я слышу голос Луны. Немедленно. Энурифа! Энурифа! Во имя Кинария! За Калимдор! Во имя Элуны. Фанду дат Велоре. Ишнуала, сестры. Это я, Тиранда. Ашето Роман. Слушаю. Ашето Роман. Я поклялась отомстить. Такова воля богини. Ухожу в тень. Богиня зовет. Выхожу из засады. Кто смеет угрожать нашим лесам? Стою на страже. Я слышу голос Луны. Я Луны. Вся внимание. Поторопись. Приказ понял. О, брошенные баллисты. Они пригодятся нам против укреплений нежити. Я слышу голос Луны. Стою на страже. Я поклялась отомстить. Богиня зовет. Слушаю. Богиня зовет. Ашето Роман. Поторопись. Кто смеет угрожать нашим лесам? Во имя Кинария! Слушай. Я слышу голос Луны. Немедленно. Я кто смеет угрожать нашим лесам?
Анудора! Я поплелась отомстить. Я слышу голос Луны. Энурифа! За Калимдор! Во имя Кинария! Ашетораман! За Калимдор! Богиня зовет. Кто смеет угрожать нашим лесам? Богиня зовет. Я слышу голос его. Жду приказа. Ашетораман. Я слышу голос его. Богиня зовет. Кто смеет угрожать нашим лесам? Ашетораман. Тиранда, хвала Элуне, ты цела. Нашу деревню атаковали орды нежити. Они будто появились из-под земли. Ишну дал дип Шандриса. Живые мертвецы не самые страшные. Их прислали наши древние враги, демоны Пылающего Легиона. Мы можем противопоставить им только одно. Нужно разбудить друидов.